Так, меняли, получается, прокладку под головкой. ВАЗ-2112, 16-клапанный двигатель. После того, как собрали, появился стук в головке. Такое ощущение, как бы стучали либо клапана, либо компенсаторы стучали. Купили новые гидрокомпенсаторы, не помогло, стук не пропал. Решили скрыть головку, а оказалось вообще в другом разница. Никогда не берите дешевые китайские запчасти. Вот, получается, вот эту мы ставили. Вот она, старая прокладка. Поставили эту. В чем разница оказалась? Разница оказалась в том, что здесь нету одного отверстия нету. То есть вот он идет. Нету вот здесь вот отверстия, которое идет под масляный канал. Вот на новой есть, а на которой мы меняли, здесь канала нету. То есть отверстие закрыто. И они идут неровные. Сами кольца вот эти обжимные на прокладке, они неровные идут, и соответственно в них вот бились поршня. Вот на этом цилиндре бился поршень, на вот этом прям видать, и на вот этом. Как мы это узнали? Мы вывели мертвую точку, и вот он, поршень прям за подлицо. Вот даже эти есть, остались следы от бения, от того, что бился поршень.